Вселенное заведение нам дали возможность проявить себя в центре Одессы на Дерипасовской, в самом сердце. Мы с нашей командой, профессиональных поваров и ребят, пошуршали, поговорили и вроде как договорились, за 8500 паца вот это вот заведение арендовать. Это вид изнутри, схема план его помещений. Собственно говоря, все подходит для нашей концепции. Я думаю, что в принципе команда профессионалов за три дня у нас собралась шикарно. Мы посоветовались, так как в Одессе все родственники, и, в принципе, мой и дальний дядя Макдональд подсказал, что фастфуд это хорошая тема. И мы поговорили, решили сделать очень интересную Концепцию, а именно э, одесского фастфуда. аналогов на сегодняшний день в принципе нету и конкуренции у нас быть не должно, потому что у нас серьезные ребята, вкусная еда и, собственно говоря, вот такой вот бренд, который мы хотим сегодня презентовать. осталось только с Макдональдса, но уточню, это дальний родственник, он не будет нам составлять конкуренции, как в том анекдоте, я не торгую семечки, но мы не даем кредиты. Поэтому, собственно говоря, чтобы максимально быстро все это дело обслужить, реализовать, мы предлагаем два варианта, скажем так, посещения нашего заведения. То есть мы делаем открытое окошко на улице, у нас есть два входа крайний вход справа для посетителей в зал. То есть приходят люди, заходят, могут заказать на кассе, взять это все дело, присесть и прекрасно отдохнуть на 12 штук которые у нас находятся на барной на стойке. Кто спешит, кто бежит, кто торопится, может спокойно заказать все это дело на открытом э, окошке, на улице, проходя, заказал на кассе и идем дальше. Стиль, стиль нашего заведения это, естественно, 12 стульев, знаменитый остав Фенда, это тематика морская нашего города, это история моего прадеда, это помещение примерно на 60-70 посадочных мест. 12 парных стульев добавляет колорита. И, соответственно, летняя площадка порядка еще на 60 посадочных мест примерно э, визуализация нашего зала заведения э, в слайдах сейчас покажу вам чуть чуть дальше вот здесь вот допустим мы организовываем фон на левой, э, на левой стороне открытая кошка для выдачи э, наших заказов с собой э, здесь торговый зал санузел можно для помещения для гости нашу. Здесь делаем открытую э, стойку с кассой, баром и открытой кухней. Э, на следующем слайде более четко видно. То есть мы здесь принимаем заказы. Касса работает у нас баром. Все это дело вот здесь вот готовится на горячем холодном цеху полностью открытым залом. И далее э, у нас помещение, это подсобные помещения, заготовочные цеха, э, склады и так далее и тому подобное. Концепция проста, как вся одежда. У нас э, торг здесь неуместен, цены умеренные. Э, люди любого достатка могут к нам ходить. Э, без уголовщины, как говорил мой прадед э, мы чтим закон. Не корости ради, а собственно говоря, волю поставшей меня командой, собственно говоря, здесь отдуваюсь. И краснею за уровень нашего Марк поэтому мы хотим зарабатывать деньги на том, на чем еще не зарабатываем. На Одесском восходе, непосредственно в нашем замечательном городе. Ну, своего дядю не прорекламировать я не могу, поэтому наши афиши расклеены по городу. Мы открываемся завтра, и я думаю, что вы обязательно посетите наше заведение. Формат фастфуда. Рассчитан. Люди уже пробуют наши дегустации Астаплендер. Э -э, э -э, и Пьянинов, Паниковский от нашего кефирчика просто в захвате. Собственно говоря, мы работаем без гарсонов. Нас посещают нормальные люди, они а не как что-либо на блюде, Поэтому э -э, мы работаем без официантов прямой контакт, общение это от отец, и так далее. Планируемый бюджет для старта. Здесь все подробно, в принципе, описано, какие вложения. Естественно, привлекаем спонсоров, партнеров, которые могут нам поставить оборудование там, на бар, на кухню и так далее. Стартовый пакет примерно на 600 тысяч гривен. Это для конкретного открытия, для старта заведения. То есть здесь хост товаров, униформа, кухонный инвентарь элементарные вещи, которые нам надо сделать э, в интерьере. Э, интерьер видим э, с максимальным количеством фраз, возможных в одесском колорите, соответственно, полностью создающий атмосферу нашего города. Э, постоянные ежемесячные расходы, это коммунальные, э, зарплатный фонд, учет э, всех возможных э, прочих э, затрат, в принципе, мы рассчитываем на оборот в среднем 30 тысяч гривен, допустим, в день, учитывая все наши затраты. То есть чистыми у нас там может оставаться порядка 18 тысяч гривен. При фудкосте кости 2,75 коэффициент, который мы примерно там посчитали. Ориентировочный, если у нас все хорошо, у нас по-любому будет хорошо, вы сами попробуйте. У нас за полгода теоретически должен наш фастфуд. Элементарные блюда из меню, чтобы вы понимали, как бы все названия очень яркие, и я думаю, что не оставят никого э, равнодушными. Мечта поэта, куриные палочки там, или рыба моей мечты, соответственно, я думаю, что именно это должны люди кушать. Мы уже успели даже прорекламироваться, поэтому, собственно говоря, все наши блюда на месте. За три дня мы сделали невозможное. Мы открыли фаст одесской кухни. Спасибо. Спасибо. Так, по поводу меню, которое у вас на столах. Собственно, самое главное, шеф-кэмп, вроде бы, да, в первую очередь. Я такой вот с красивой. У нас есть на столе... Так мечта про это куриные палочки с грибами, собственно говоря, вот они выглядят у нас как наггетсы. Это -э, фаршированные шейки, да, и там ну, курицы, грибы, mm -hmm. все это тело панируется, покупаем фирменная наши фольгированные упаковочку. Такое же яркое название «Сольная женщина». свинина в конечно, не очень звучит к этому, но, тем не менее, это жизнь. Лепешка с мясом в русском языке, по большому счету здесь называется «Бум на корабле». Вы посмотрите на это раз, и это не почему. Вы, чего. вы так, что наши повара до сих пор замотались. Рыба моей мечты, лепешка с кумусом и с куприей, которую мы уже третий день -дейд докупаем, каждый день на привозе, потому что очень вкусно. Я думаю, вы тоже оцените. Есть специалитеты, на кефирчик от Паниковского, и реально вчера и позавчера рвали акацию с деревьев и сделали газировку из акации. Натурально. Думаю, что вы оцените. Приятного всем аппетита. <плодисменты> Спасибо, вторая команда. Жюри можно есть. Сейчас мы отдадим э, еще одну процедуру. Э, третья команда, готовьтесь.

Ну красиво, Все, прошу убирать. А то жюри переезд, не У жюри хорошая петли. Спасибо. Капель попал. Все пожалуйста.